Всем привет, друзья! С вами Маргарита Воробьева, и в этом видео я расскажу, как как говорить энергично и весомо без слов подпорок. Слова подпорки — это не слова-паразиты, а связки вроде ну, с помощью которых вы пытаетесь нивелировать паузы. 3 способа очистить речь от мусора. Первое. Полюбить сознательные паузы. Речь медленно говорящего человека воспринимается как более взвешенная и убедительная. Второе. Полюбить диктофон. В некоторых случаях в эканье виноваты не волнение и усталость, а обычная привычка. Излечите себя диктофоном. Регулярно записывайте пересказ фильма, книги, научной статьи, контролируя частоту вашей речи. И третье. Перестаньте отвлекаться. Сосредоточьтесь на разговоре. Не думайте о том,